Национальный парк Беловежская пуща создан для сохранения в естественном состоянии и комплексного изучения эталонных и уникальных природных комплексов и объектов Беловежского девственного леса, биологического и ландшафтного разнообразия территории, восстановления нарушенных природных комплексов и объектов, имеющих особую экологическую, историко-культурную и эстетическую ценность. Территория парка разделена государственной границей на две части – белорусскую и польскую, а протяженность с севера на юг составляет 65 километров, с запада на восток – от 20 до 52 километров. Площадь – 150 тысяч гектаров. В настоящее время территория парка включает в себя 4 функциональные зоны, 17 лесничеств и 2 лесоохотничьих хозяйства. Все это необходимо для лучшей охраны и рационального использования ресурсов национального парка. Самый строгий режим охраны в заповедной зоне, предназначенной для сохранения в естественном состоянии природных комплексов. В этой зоне запрещаются все виды деятельности, кроме мероприятий по охране и научных исследований. Она занимает около 40% территории национального парка и включает в себя большую часть высоковозрастных натуральных лесов Беловежской пущи. По числу видов растений и животных Беловежская пуща не имеет себе равных не только в Беларуси, но и во всей Европе. А многие представители флоры и фауны Беловежской пущи занесены в Красную книгу Республики Беларусь. Здесь в естественной среде обитают около 60 видов млекопитающих, более 250 видов птиц из 310 отмеченных для всей территории Беларуси. Это больше, чем в любом другом национальном парке нашей страны. 7 различных видов пресмыкающихся, 11 видов земноводных, 27 видов разнообразных рыб и более 11 тысяч беспозвоночных. Но самым известным животным, ставшим символом Беловежской пущи, является зубр. Одно из древнейших и величественных животных на Земле, на которое в Средневековье велась постоянная охота. В 20 веке поголовье зубров было практически уничтожено. В заповеднике и по сей день продолжаются активные работы по восстановлению популяции, и теперь зубрам не угрожает опасность вымирания. На такой обширной заповедной территории есть свой смотритель. Нет, это не могучий зубр, а главный лесничий национального парка Беловежская пуща, с которым прямо сейчас мы пообщаемся. Вот мы находимся в заповедной части национального парка. Мы проходим по туристическому маршруту «Звериный переход». Тут маршрут обустроен у нас. И видите, какая красота у нас, да? Вот, не то слово. Если люди пришли немножко, обычно едут на велосипедах, отдохнули, все к их удобствам, беседки, где можно мусор убрать, и отдыхайте. Наслаждайтесь этой красотой. В заповедной части мы никаких мероприятий не проводим, только уход за квартальными площадками, квартальными линиями и лесными дорогами, где проходят маршруты. А остальное все естественное. Вот эта дубрава, она типичная дубрава. Такая дубрава, по описаниям историков, такая вот пуща была всегда дубравная. А какое здесь самое древнее дерево? Вот расскажите. Дерево. На территории пущи у нас есть цар-дуб. Ему, говорят, более 600 лет. Ну, это которые доступны. Есть еще места более дубравы, более старшие, просто там для туристов они менее доступные. Из-за своих грунтовых условий, там заболоченная почва. Вот там у нас есть деревья и более еще по диаметрам и по высоте. А что вы ощущаете, вот, находясь в таком месте? И вообще я судьбе благодарен, что мне дала возможность тут работать. Это ни с чем не передаваемое, потому что это пуща есть пуща. Вот мы с вами зашли и сразу как-то чувствуешь себя по-другому, правда? Да. Потому что ты чувствуешь могучее великолепие этого всего. Ездим по заграницам, а свое не видим под носом, то, что у нас есть. А у нас это лучшее. Заметьте, это мы должны это вот все достояние, это все сохранить и приумножить, если есть возможность такая. Василий Васильевич, расскажите, где мы сейчас находимся? Ну, сейчас мы с вами находимся в уникальном месте. Я считаю, даже это одно из уникальных мест Беларуси. У нас в этом месте произрастает пихта белая. Дерево, занесенное в Красную книгу Республики Беларусь. Тут их деревьев немного, около 3 десятков. Тут в чем смысл этого насаждения? Мы его охраняем. Вы видели, мы сюда прошли через 2 забора. Да. Потому что задача наша не только охранить вот эти вот деревья, вот эти, но и получить от них
возобновление естественное. И задача наша это все сохранить. Вот мы сюда, до этого участка, вы заметили, ехали очень долго, да? Очень долго, Потому что очень труднодоступный. Это тоже относится к заповедной части сюда. Это тут ограничен доступ, никого не допускаем. То есть нога обычного обывателя, человека сюда не ступает. На территории национального парка встречается около 70% растений, произрастающих на территории всей нашей республики. Более 1000 видов высших сосудистых растений, около 270 видов мхообразных, более 290 видов лишайников, 25 видов деревьев, многие из которых занесены в Красную книгу. Средний возраст леса почти 90 лет, но встречаются деревья, которые намного старше. Здесь можно увидеть дубы, которые растут уже 6 сотен лет, ясени, посаженные 3 столетия назад, шикарные раскидистые ели, перевалившие за 200-летний рубеж. Преобладающими хвойными породами являются сосна обыкновенная и ель европейская. Встречаются лиственные породы. Дуб черещатый, березы повислая и пушистая, ольха черная, ясень обыкновенный, осина. Встречаются и краснокнижные растения, которые иногда намеренно расселяют, чтобы увеличить популяцию. Одним из таких примеров является астранция. Этот вид также находится под охраной и в Российской Федерации. Беловежская пуща – это жемчужина в мировой сокровищнице. Здесь можно насладиться сверхъестественной тишиной древнего леса, встретить представителей беловежской флоры и фауны, прогуляться вдоль каскада озер и вдоволь надышаться чистейшим лесным воздухом. В 120 километрах от Минска расположилась жемчужина белорусского поозерья – Березинский биосферный заповедник. На его территории обитает 58 видов млекопитающих, в том числе известная большая европейская пятерка – зубр, лось, медведь, волк и рысь. И гнездится более 240 видов птиц. Удалось восстановить численность бобров, которые к началу 20-го столетия полностью исчезли. На данный момент их популяция составляет 1500 особей. Сегодня заповедник – это уникальный центр экологического туризма, активного и других видов отдыха. Здесь обустроены туристические маршруты разной сложности и протяженности – пешие, велосипедные, водные, конные, автомобильные, лыжные и комбинированные. На территории Березинского биосферного заповедника расположено несколько музеев, способных заинтересовать туристов от мала до велика. Среди них музей природы, музей мифов и музей меда и пчеловодства. Есть также лесной зоопарк. Кроме того, работают экологическая и мифологическая тропы. А в 2020 году здесь открылся контактный зоопарк домашних животных. Как заповеднику удается оставаться одним из самых популярных и посещаемых уголков природы в нашей стране, узнаем у его директора Андрея Михайловича Прокошина. Андрей Михайлович, добрый день. Добрый день. Березинский биосферный заповедник стоит на пороге своего столетнего юбилея. Как планируете отмечать эту солидную дату? Ну, к этой дате еще нужно дойти. Действительно, в 1925 году было принято решение об образовании Березинского биосферного заповедника. Тогда он назывался еще немножко не так, но тем не менее. И, конечно, мы, подходя к этой дате, оглядываемся назад и смотрим, что же сделано, какая работа проведена, какие результаты достигнуты. Не стыдно ли нам за наш период работы, вот сейчас нашему поколению. Думаю, что это действительно такая веха в развитии заповедного дела. А чем будете удивлять гостей в преддверии новогодних праздников? Во-первых, хочу такой отметить момент, что, конечно, мы, наверное, как никто другой, ощущаем то, что в нашем обществе, к счастью, появилась мода на здоровье, мода на ЗОЖ. И люди, вот даже по опыту проведения прошлого Нового года, были большие выходные новогодние, мы провели свои туры, и разъехались наши гости, и зарубежные, и белорусские с новогоднего тура, и мы думали, что вот эти последующие постновогодние дни у нас будут такая небольшая пауза, все будут отдыхать, а оказалось наоборот. Не тут-то было. Был бум. У нас были
огромный наплыв посетителей из городов, поприезжали в наши зоопарки, в музеи, тропы. И люди не захотели сидеть за новогодними банкетами, доедать оливье, а они поехали в лес, в природу, к животным, к снегу и так далее. Поэтому мы эти выводы определенные тоже делаем и, конечно, готовы встречать посетителей на всех наших объектах, которые сегодня подготовлены и ждут гостей. Это и музеи наши, тропы, это наш дом экологического просвещения, это наша вкусная кухня и все остальное, что у нас есть. И осенью, и весной, и зимой всегда есть что показать в лесу. Всегда в природе происходят свои неповторимые процессы. Весной пробуждение, летом расцвет, осенью подготовка к покою и зимой величественный белый покой. У нас интересные есть зимние тропы, например, лыжный маршрут «Белая книга леса», когда наш экскурсовод на лыжах идет по экологической тропе и рассказывает про все следы животных, которые встречаются на пути. Скажу, очень интересно. Я лично работаю в сфере лесного хозяйства, природоохранной сфере уже около 30 лет. И хочу сказать, что налицо результаты повышения культуры людей, того, что все-таки эта работа специалистов лесной сферы, природоохранных учреждений, там каких-то и социальная реклама, они дают результат. Потому что вспомните еще сколько-то лет назад, 10 и более, какие были засоренные леса, как варварски отдыхали наши братья-славяне в лесу, после которых находили там горы, прицепами вывозили мусор и прочее. А сегодня это уже не удивительно, когда люди отдохнули где-то и в пакетик собрали за собой все и увезли. Даже этот момент говорит о том, что люди стали действительно культурнее, и они понимают, что то, что вокруг нас, это бесценно и уникально. Каждый сезон является по-своему привлекательным. Зимой Березинский заповедник предлагает разнообразную программу как для любителей активного отдыха, так и для тех, кто желает погрузиться в тихое созерцание волшебства, созданного природой. О том, где встретить самый долгожданный праздник в году, стоит подумать заранее. Новогодний сезон тут начался еще в начале декабря. Проводя свои зимние каникулы в Березинском заповеднике, вы насладитесь практически всеми зимними забавами: рыбалкой на льду, катанием на санях, лыжах, снегоходах и зимних велосипедах, которые имеют причудливое название «катраки». Чем еще живет заповедник в зимний период, узнаем у специалиста своего дела, экскурсовода отдела туризма Олега Шафаровича. Олег, добрый день. Добрый день. Мы находимся в лесном зоопарке и прямо сейчас проходим около вольеров с медведями. Расскажите, почему ваши медведи не спят? Наши медведи не спят по одной очень простой причине. Спячка для медведя – это очень вынужденная мера. Потому что у европейского подтипа бурого медведя 95% корма – это растительный корм. А медведям надо что-то кушать. А растительного корма, насколько понимаете, зимой найти нелегко. Поэтому медведи осенью производят так называемую нажировку, то есть они едят сколько влезет, наедаются, накапливают огромное количество жировой прослойки, потом укладываются в спячку. Интересно то, что эти медведи, они получают корм достаточный, то есть у них сбалансированное рационное питание, там много всего, и по этой причине, собственно, им и не нужна спячка. Если посмотреть направо, смотреться вдаль, можно увидеть волка. Тут живет пара волков. Интересно то, что волки — это звери просто небывалые. Во-первых, у нас существует такая интересная штука, что у волков свадьбы приходятся на период 14 февраля нашего. То есть фактически, когда у нас праздник любви, у волков тоже начинается большое празднество любви, период гона, головопона гормонов. Но меня лично волки удивляют вот чем. Как я уже говорил, заповедник — это масса болот. Болот тут действительно очень много, 60% территории, это по размеру в 1,5 раза больше, чем город Минск. И все это укрыто сплошными болотами, абсолютно всех типов. И на этих болотах, конечно, растет любимая нам ягода клюква, кладезь витамина С. И волки, они, собственно, тоже испытывают всякие трудности со здоровьем. У них есть витаминоз, и волки приходят зимой, раскапывают эту клюкву из-под снега и выкапывают зиму для того, чтобы побороться с этим дефицитом. У нас в Минском зоопарке тоже много животных, и те же медведи, и волки, но у вас здесь, наверное, какие-то другие. У нас волки те же, у нас условия другие, понимаете? Наши вольеры с животными,
которые устроены в лесном зоопарке, они придуманы как минимальная естественная среда обитания в природе. То есть это та территория, которая зверю нужна в дикой природе для жизни. Поэтому звери, которые тут живут парами, регулярно размножаются, то есть у них появляется приплод. У нас почти каждый год семейство оленей приносит нового олененка. То есть это достаточно приятное зрелище, потому что, собственно, кто не радуется, кто видит маленького кукунистого оленя. Олег, где мы очутились сейчас? Как там говорят, черт его знает, где-то в лесу. Вообще, очень просто определить, где мы. Говорится, если судить по деревьям, говорит, елка — это север, пальма — это юг, поэтому определить, где север, где юг очень легко. Мы точно где-то на севере. Итак, мы с вами очутились в лесу, то есть это наша мифологическая тропа, называется «В краю мифов». То есть очутиться в краю мифов и летом — такое достаточно интересное завораживающее зрелище. У нас каждый год проводится фестиваль славянской мифологии «Шляхтсмока», где можно прогуляться ночью, навьими тропами, посмотреть, как это все выглядит, познакомиться с ожившими мифами. Вот. Но повстречать их можно и зимой, и днем, и ночью, то есть когда будет комфортно и душеньке угодно, и встретить вот таких вот товарищей. В 2016 году тут открылась экологическая тропа, называемая «В краю мифов». Это единственная в своем роде тропа в Республике Беларусь, которая представляет природу через образы славянской мифологии. То есть это не тропа, которая показывает нам инсталляции, это тропа, которая раскрывает то, как наши предки видели этот мир. Это в первую очередь мироустройство и их восприятие природы и окружающего мира. То есть и славянская мифология, на самом деле, куда интереснее, чем может показаться, потому что если поспрашивать людей, они знают очень много про греческие мифы, но когда доходит все до славянской мифологии, на Велесе обычно и осекаются, а наша мифология куда более обширная и объемная. Какие активности предлагает заповедник в зимний период? Зимний период достаточно интересное время. Как минимум, главная активность — это вот эта вот зимняя сказка. То есть на нее можно посмотреть абсолютно разными методами. Это и пешая прогулка в виде различных экологических троп, это и лыжная прогулка. Есть у нас такая экскурсия под названием «Белая книга леса». Это, конечно же, и конные прогулки, потому что хорошо, конечно, знакомиться пешком, но можно сделать это еще и верхом. Ну и, конечно же, если вы хотите узнать чего-то для себя нового, попробовать такой невероятный опыт, есть такая штука, называется катрак. Это зимний велосипед. Я уверен, что рано или поздно вы с ним познакомитесь. То есть это вещь, которую надо попробовать просто, чтобы поставить галочку, да, я это сделал. А еще он хорошо смотрится в Инстаграме. А что насчет тех, кто не является сторонником таких активностей? Что для них вы предлагаете? Для любителей более пассивного отдыха, то есть кто не хочет проводить много времени на лыжах, на пеших маршрутах, у нас есть как минимум 3 музея. У нас есть тот же самый лесной зоопарк, то есть мы можем познакомиться как с самой природой Беларуси, так и заповедника. Можем познакомиться потом живьем с этими зверями, их покормить. Потом можно ознакомиться с миром мифов и во что верили наши предки древние славяне, только уже в небольшом здании музея мифологии. И также можно ознакомиться с историей меда, пчеловодства и узнать, что же сейчас делают пчелы. Сказочное волшебство новогодних праздников и прекрасная зимняя заповедная природа – это незабываемые сочетания. А встреча Нового года в Березинском заповеднике сможет впоследствии стать для вас доброй традицией.